А вы знали, что аниме «Клинок рассекающих демонов» совместно с японской пиццерией Pizza.la выпустил пиццу 4 вкуса? Каждый вкус отражает предпочтение одного из 4 главных героев. Привет, я Челик, и я попробую приготовить эту пиццу. Но есть одна проблема. Нигде нету рецепта. Даже на сайте, если перевести картинку с японского, мы получаем только часть ингредиентов. Понимая, что с таким неточным списком ингредиентов кашу не сваришь, отправляемся на YouTube в поисках обзора на эту пиццу. И оказалось это проще, чем кажется. Нашелся японский канал, где пробуют различные вкусняшки, и тут мы можем взглянуть на пиццу поближе. Кстати, выглядит она не так аппетитно, как на картинке, но нам не нужен ее внешний вид. Первый кусочек — это кусочек зеницу. Взглянув на него, видим немного бекона и помним, что здесь еще идет яйцо и чеддер. Идем дальше. Следующий кусочек — это иноски. Тут мы видим сосиску, речь идет о мясном соусе и проглядывается помидор. Все это добро расположено на одеяле из моцареллы. Далее будет посложнее. Это кусочек недзуки. Автор канала подсказывает, что тут моти и ментай, если я правильно понял. Получается, это рыбная пицца с кусочками моти, сыром и кукурузой. И напоследок ломтик танжера. Здесь у нас моцарелла, кусочки говядины поджаренные на гриле и немного зеленого перца. И виднеется кукуруза, так как танжера и недзука брат с сестрой, у них есть сходство в ингредиентах в виде кукурузы. Но это я уже сам надумал. Вроде стало понятнее, что готовить. Можно начинать. Работ у нас много, поэтому будем двигаться от самого сложного к простому. Для начала замаринуем мясо. Здесь 1 столовая ложка воды, столовая ложка соевого соуса, немного перца, чайная ложка сухого чеснока и чайная ложка сухого имбиря. Все это убираем в холодильник на несколько часов, на 4, 6, 8. Чем больше, тем лучше. Следом готовим соус для кусочка танжера. Нарезаем лук, часть пойдет в соус, а часть посыпем на пиццу. Чеснок тоже мелко режем. И обжариваем. Добавляем томатную пасту и немного воды. Щепотка соли и сахара. А из приправ все по классике: базилик и орегано. По ложке каждой приправы. Перемешиваем, чуть-чуть воды, закрываем крышкой и готовим 10 минут на маленьком огне. Переливаем в пиалку, можно даже попробовать. Вроде ничего так. Моти я буду готовить самостоятельно. Для небольшого кусочка возьмем 60 грамм рисовой муки, немного сахарной пудры для вкуса, грамм 10. Все это заливаем водой, 200 мл. Перемешиваем и накрываем пищевой пленкой. На своем канале я уже несколько раз готовил моти, и все эти этапы вы уже знаете. Теперь убираем микроволновку на 1,5 минуты. Достаем горячий моти. Такая плотная консистенция должна получиться, и мы должны превратить ее в однородное тесто. Даем остыть, чтобы можно было руками прикоснуться к тесту. А пока высыпаем кукурузный крахмал. Роняем тесто и замешиваем до однородности, пока не перестанет прилипать к рукам. Закрываем пищевой пленкой, убираем в холодильник, и как только нам понравится, достанем, нарежем и добавим в пиццу. Теперь быстро сделаем тесто, и пока оно будет подниматься, приготовим все остальное. В глубокую миску, вроде этой, наливаем 200 мл воды. Добавляем 3 столовые ложки растительного масла, столовую ложку сахара и 3 чайные ложки сухих дрожжей, в общем одну маленькую пачку. Далее сюда нужно просеять 3 стакана муки, постоянно перемешивая до загустения. Посыпаем стол, выкладываем тесто и путем смешивания его с мукой замешиваем до однородности. Закрываем полотенцем и пусть лежит себе 1 час. А пока пожарим мясо. На разогретую сковородку выкладываем говядину. На прожарку такого толстого куска у меня ушло минут 6-7 с каждой стороны. Я не фанат полусырого мяса, поэтому будем следить за температурой. И на 66 градусах, это прожарка medium well, снимаем с огня и даем мясу отдохнуть, окутав в фольге. Спустя 10 минут можно оценить результат. Мясо должно получиться слегка розоватого цвета. Разрезаем. Следующим я приготовлю минтай. Чтобы не оказаться сырой рыбой в пицце, я ее немного поджарю. Смазываю ломтик солью и перцем и на сковородку с маслицем, буквально на 1 минуту с каждой стороны. Нарезаем и выкладываем к остальным ингредиентам. Для ломтика зеницу нужно поджарить яйца. Разбиваем парочку, взбалтываем и жарим на сливочном масле, а после соскребаем со сковородки полученную яичницу. Вместо обычных колбасок я взял охотничьи, как мне кажется, они будут вкуснее.
Нарезаем их и также бекон, чеддер, помидор и болгарский перец. Вроде ничего не забыл. Тесто уже хорошенько вздулось, посмотрите на этот объем, выколупываем его и выкладываем на стол. Выдавливаем лишний воздух, который образовался из-за дрожжей, и раскатываем тесто большим пластом. Формировать ровные круги я не умею, поэтому воспользуюсь круглой доской, чтобы вырезать заготовку без лишних проблем. Растительным маслом смазываем края и заламываем их, формируя бортики. На мой взгляд, это один из самых лучших способов формировать борты у пиццы. Ну а теперь, переложив пиццу на противень, нужно наполнить ее начинкой. Первую часть смазываем соусом барбекю, выкладываем сыр. Кстати, моцарелла из Ашана полный отстой, не покупайте. Следом помидоры и колбаска. На чеддер выкладываем яйца и бекон. Кусочек танжера смазываем самодельным соусом. Добавляем сыр, говядину, лук и немного сладкого перца. Духовку я разогрел на 170 градусов и запекать буду где-то минут 7-8. Выглядит аппетитно. Какой бы кусочек вы бы попробовали первым? Я начну с ломтика и носки. Вот так он выглядит в аниме, кто не знал. Тесто мягенькое, хорошо режется. Блин, даже сейчас монтируя это видео, у меня собираются слюнки во рту. И хочется кусочка пиццы. Мне кажется, я начал с самого вкусного кусочка, по крайней мере для себя. Я люблю пиццу с пепперони, с колбасками, и поэтому это мой фаворит. И плюс помидор придает сочности. Тут не убавить, не прибавить. Очень вкусно. Следующий на очереди кусочек недзуки, вот так она выглядит в аниме. Много от него не ожидаю, рыбную пиццу никогда не пробовал, не знаю, есть ли она вообще. Ох, посмотрите, как моти растекается, как сыр в рекламе пиццы. Закинем его наверх и кусаем. А знаете, неплохо. Рыбный вкус, слегка сладенько от риса, это больше, чем просто съедобно. Думал, будет намного хуже. Следом идет яйцо и чеддер. Взглянув на нее, есть ощущение, что эта пицца будет суховата. Ну так и есть. На вкус сухо и как будто ешь омлет. Жареное яйцо в пицце, наверное, не самый подходящий ингредиент. Понравилось меньше, чем рыбное. Вот так у нас уже выстраивается топ и носки, недзука, зеницу. Прям так, как я их и пробую. И напоследок кусочек танжера. Ожиданий особо нет. Обычно пиццу с говядиной не делают или просто я не встречал. Пробуем, кусаем. Ну, это плохо. Кусочек абсолютно не сочный, говядина суховата. Может быть, стоило нарезать ее еще мельче. Перец с кукурузой с сухостью не справляются, сыра тоже недостаточно. В целом слабенько, из 4 это самое невкусное. Ну, такой вот результат. Конечно, вся эта пицца это выдумка автора канала и скорее всего в оригинале все по-другому. А так готовить ее было достаточно напряжно, поэтому буду рад вашему лайку, комментарию и возможно подписке, если еще не подписались. А для новых зрителей рассказываю, каждое новое видео я пополняю копилку, которую открою перед Новым годом. На этом все, пока!